Здрасте. Привет. Ты что, в Балаклаве холодно тебе? Не, жарко. Ты в куртке в Балаклаве, господи, где ты? Да это не куртка, можно сказать, это так. Летний вариант. Бля. Я не понял, ты в Антарктиде или что? Шапки. Нет. Ты медведь медведь? А где ты говорю? На, на, охоте. Из автомата там стреляют на охоте, я, я слышу. Да бывает. Что что, что за охота такая? Где что, что, автомат на очереди звучит? Где автомат на очереди в лесу. В лесу? в лесу. в лесу? В лесу. В лесу раздавался топор дровосека. Амасека. Знаю, не знаю. Да. Ты что, На данный момент нет. Ты что, военная, что ли? Военно, что ли. Вы с какой целью интересуетесь? Информативное исключительно. Информативная исключительно. Чисто для себя, как сказать? Для, для чисто для позна Чисто познавательно. Россия же ну ты же видишь ну, ты город герой белгород город герой белгород О, белгород был там недавно на охоте? на охоте. ну почти там же шахота такая обоюдная там же такая обоюдная там даже два раза был ну в белгороде еще ничего ну, в белгороде еще ничего потом а дальше полчанская потом дальше Софьяр, например, да? Это донецкое направление. Это донецкое направление. Ну я знаю. Ну почему тут Белгород? Ну почему тут Белгород? Зовут-то тебя как? А, тебя как? Руслан. Руслан? Руслан? Ты дагестанец что ли? Ты дагестанец что ли? Чеченец. Чеченец. А Ахмад? Руслан, Руслан. как-то ты раз? с недоверием ко мне относишься. Ну, а сейчас верить никому нельзя. Так врага надо уважать. Надо уважать. Ну, Я ничего не говорю про уважение, уважаю. Ну, Но... а к своим относишься с недоверием? Относишься с недоверием. Разве так можно? Знаю, кто Разве так можно? Есть такое понятие волк в овечьей шкуре, как говорится. Хорошее понятие. Хорошее понятие. Очень положительное. Как говорил Сунзе, война – путь обмана. Но если Понятно. ты так к людям относишься, так. зачем ты в чат-рулетку ходишь, Руслан? Зачем ты, Руслан? В смысле, как я к людям отношусь? Ну, с недоверием. Да это наоборот хорошая, наверное, черта больше, чем плохая. Нет, ну, по-моему, чат рулету надо заходить, развлечься, надо заходить немножко. развлечься немножко. Ну вот я зашел сюда вообще первый раз. Угу. Вы третий человек, кто мне попались. Угу. И сразу волковая чешку. Я не говорю именно про вас, я в общем... А я про себя? Не понял. А я про себя говорю. Пропадаете. Пропадаю. Пропадаю. Так от кого ты прячешься, Русик? Так от кого ты прячешься, Русик? На данный момент ни от кого. Сейчас, Авьяру у вас что, холодно? Я на Белгороде, здесь плюс 30. Второй, ответь, где мы Второй, это ты? Второй, это ты? У меня тихо пока. Ты с экипажем, что ли? Да. Ты с экипажем спрашиваю? Какого хрена ты, как ты, ты с экипажем в эфир выходишь? А ты что, ты ты что это чеченцы по-русски разговаривают? Чеченцы по в, эфире. в эфире. Вас же понимают. Ну что... перехват же вас понимают прекрасно. Если вы чеченцы, горели бы на своем языке, дружки.

Смотри, какая между, какая между нами разница. Ты сидишь, воюешь, лицо прячешь. Я, Вернее, ты сидишь в машине, воюешь, лицо прячешь. Я сижу в кабинете. Вроде как больше зла делаю, чем ты. А лицо не прячу. Почему бы так, Руслан? У каждого своя правда, у каждого свое зло. Правда, она одна, Руслан. Потому что, потому что я на своей земле, а ты оккупант. А ты оккупант. Понял меня? Что? Поэтому мне лицо прятать не надо, а ты прячешь. Но при этом ты же разговариваешь по-русски. А я еще буду разговаривать украинскую, то что разумеешь? Хочу одно слово. Разберешь? Что ты будешь знать из того, что я, я промывал? Ничего. Ничего. То я тебя и чего ты чеченского не разговариваешь. Я с ворогом разговариваю мовою ворога. Чтобы, как ты сказал, вовк в овечьей шкуре. Правильные слова сказал. Wow. Правильные слова Ну вот видишь, я же не ошибаюсь. Не ошибся. А я и наховался. А я тебе сказал это про меня. Про ты, ты просто чути не хочешь. Кто не хочешь? Слышать. Слышать. Возможно. Ладно, Руслан, здоровья я тебе желать не, буду, здоровья я желать не буду, потому что ты не в гостях. Что ты, не в гостях. Ты, враг. ты враг. Но, как сказать, но ты враг. если, но если, но, э, если пожелать, пожелать тебе пожелать тебя, не вернуться домой, ну так, чтоб но, так, чтобы не мучился. Чтоб сразу раз и все. Раз и все. О, видишь, не... Ты враг. Чего ж мне тебя желать враг. так? Может тебе хлеба принести? Может тебе хлеба принести. А ты военный? Ты не видишь? Ты не видишь? Я это не вижу. Ну не видишь не надо. Я волк по Ты меня можешь называть вообще вот как угодно. Оккупант, там убийца. Ну на самом Зачем? Деле? Я, Я тебя называю просто враг. Я тебя называю... Прямо. Прямо. Враг. Прямо. Ты, да, ты меня можешь называть всякое разно. Враг или там. Ну Но ты враг. Факт ну, что, видишь? Я, может быть, добра сделал больше, чем ты. Причем вашему народу. На моей земле с оружием? На моей земле с оружием? Ты шутишь? Тебя кто-то сюда звал, Руслан. Ты своему народу. Ты своему народу добра сделать не можешь. Ты своему народу. Ты своему народу добра сделать не можешь. Услышь меня? Ты воюешь за армию страны, которая оккупировала и поработила твой народ. Превратила его в мир, а сами, которая воюет. Не перебивай меня. Не перебивай меня, Руслан. Я слышу. Я не иду. Ты воюешь за царя чужой страны, которая даже и наверят для тебя. Ты как мусульманин, как чеченец, Совершаешь один из самых тяжелых грехов. Ты воюешь за иноверца. На И чужой земле. На чужой земле. Добра, Добра. он сделал. Добра он сделал. Мать, -тараза. Мать Тараза. Меня зовут Сергей. Я в, я в Харькове. Может, и встретимся. Может, то встретимся. А говоришь в Белгороде? Я живу в овечьей шкуре. Вот, ты, ты, ты сам же сказал. сам сказал. Ты правильно все, определил. Сам... Ты ты сам... Правильно все определил. Война – путь обмана. Война, путь обмана. Вот сделал. ты ведешься на этот обман. Это обман. А я что, повелся? К сожалению, нет. Это моя, недоработка. Это моя недоработка. Посоветую. Где я ошибся? В следующий, не не я не в следующий раз я буду осторожнее. Ну, если ты военный, то... Складывай оружие и иди уже... Ну, я не знаю, ты же человек уже в возрасте. Правильно я понимаю? Ты на моей земле. Ты Тебе моей оружие не складывать не придется. Не по да ты что, серьезно? Да ты что? Серьезно? серьезно? Ну вот и посмотрим. Складывай оружие, русланчик. Складывай оружие, русланчик. Хочешь жить? Складывай русланчик, если ты военный, и хочешь жить. Складывай оружие. Я тебе даже не сказал, что я военный. Я тебе Заеду. ничего не говорил, я волк в овечьей шкуре. Я тебе тоже сказал, если ты военный, складывай оружие. Ты уже тяжело я дышишь тебе через раз. Дышишь через раз. Я ж тебе не сказал, что я военный. Я ты тебе ничего не говорил. Я тебе ничего не Ну только не я в балаклаве сижу. И не у меня родейка. И не ты... у меня родейка за, за, за пазухой. Орет. Я, может быть, сижу у себя на даче. Вот я была колована. Но... Да-да-да. Конечно, конечно. Русланчик, лицо прячешь ты. Лицо прячешь ты. Ну и что? Складывай оружие холостого оружия. <laughs> не дождетесь. Да еще, да еще как дождемся. Я лично буду присутствовать, лично буду присутствовать когда ты будешь складывать, оружие. складывать оружие. Если доживешь. Конечно, Если ты живешь, конечно, тоже. Если мы оба доживем. Если мы оба доживем. Ну, у тебя шансов меньше. Ну, у тебя шансов меньше. Я, говорю, я была землю была, свою была, защищаю, а, я. а ты окупал. Ты свою землю защищаешь, так выбрал бы Лигу уже ел, сельдушу, ебану, вот мирного населения. Да ты что, это тебе кто, да, что, это тебе кто рассказал? Я это видел. Рамзан Ахматович. А сейчас в Курске гибнет мирное население чьей страны? Уйбедно. Вибачте, трошки я завівся. Вибачте, друзі, трошки завівся. Ну, москвичи и чеченцы тоже бывают. Укропа, ой! Скуджа. Установка. Да-да-да-да-да-да-да. <laughs> <laughs> Дякую.